Представьте, вы идете по улице и вдруг замечаете, что одно и то же число преследует вас весь день. Затем вы встречаете человека, о котором только что думали. А вечером включаете телефон и слышите фразу, которую сегодня уже видели в книге. Это просто совпадение? Или Вселенная пытается вам что-то сказать? Когда знаки повторяются, это не случайность. Это приглашение обратить внимание на свой путь. Те, кто умеют их расшифровывать, получают ответы на свои вопросы. А вы замечали такие сигналы в своей жизни? Напишите в комментариях, какой знак вы видели чаще всего. Подпишись на канал, чтобы не пропустить новые разборы посланий от Вселенной.